Как известно, 8 февраля все три Балтийские республики окончательно отделились от энергокольца БРЭЛ, энергетической сети, которая ранее объединяла Беларусь, Россию, Эстонию, Литву и Латвию. Официальные представители балтийских государств и различные ведомства неоднократно заверяли общественность в том, что этот переход будет безболезненным и не повлечет за собой никаких негативных последствий. Однако соответствует ли действительность этим оптимистичным прогнозам? Ответ, увы, отрицательный. Уже сейчас страны Балтии столкнулись с серьезными проблемами в энергетическом секторе, и дальнейшие перспективы выглядят крайне пессимистично. Но давайте разберемся во всем по порядку. О серьезности сложившейся ситуации косвенно свидетельствует тот факт, что ею заинтересовался даже такой известный и уважаемый эксперт, как Яков Кедми, недавно опубликовавший объемный аналитический доклад, посвященный последствиям выхода стран Балтии из БРЭЛ. Мы предлагаем вашему вниманию наиболее интересные и вместе с тем тревожные выдержки из его работы, где он приводит конкретные примеры негативного влияния этого решения на экономику Балтийских республик. Итак, напомним, что в состав энергокольца БРЭЛ входили 5 стран – Литва, Латвия, Эстония, Россия и Беларусь. Эта единая энергетическая система была создана еще во времена Советского Союза и обеспечивала стабильное электроснабжение всех ее участников. Однако решение балтийских государств выйти из этого энергетического объединения уже привело к заметному подорожанию электроэнергии в регионе. Одним из первых ярких примеров негативных последствий этого шага стала вынужденная остановка крупного деревообрабатывающего предприятия в Эстонии. И это, похоже, только начало цепочки неприятных событий. Эксперты в области энергетики предупреждают, что в скором времени закрытия могут затронуть и другие промышленные предприятия в странах Балтии. Финансовый директор остановившегося эстонского завода открыто заявил, что причиной приостановки производства стали неподъемные цены на электроэнергию, которые делают работу предприятия в сложившихся условиях абсолютно нерентабельной. Стоит отметить, что это предприятие прекратило свою работу 11 февраля, то есть спустя всего лишь 3 дня, после того, как европейские политики с большой помпой и фанфарами отмечали выход стран Балтии из энергосистемы БРЭЛ. Урсула фон дер Ляйен, глава Европейской комиссии, торжествовала, заявляя о разрыве последних связей с Россией и освобождении от угроз и шантажа. Теперь же эти празднования выглядят крайне неуместно и напоминают пляску на костях собственной экономики, ведь электроэнергия в странах Балтии дорожает буквально с каждым днем. В январе средняя оптовая цена на электроэнергию составляла 92 евро за мегаватт-час, а сейчас она уже выросла до 194 евро. Британский аналитик Александр Меркурис предполагает, что страны Балтии отказались от российских электросетей не по своей воле, а выполняя установку Европейского Союза, направленную на дестабилизацию ситуации в Калининградской области и провоцирование там гуманитарного кризиса. Согласно этому плану, Европейский Союз должен был обеспечить страны Балтии необходимыми поставками электроэнергии, в то время как Калининградская область оказалась бы в энергетической блокаде, столкнувшись с масштабным кризисом. Это создало бы благоприятную почву для развития негативных сценариев, которые теоретически могли бы вынудить Россию пойти на уступки или даже, в фантазиях некоторых европейских политиков, привести к захвату этого российского региона, считает Меркурис. Важно отметить, что еще в 2019 году власти балтийских государств публично заявляли о своих намерениях добиться полного энергетического освобождения к 2025 году. В 2021 году был проведен эксперимент, который наглядно продемонстрировал последствия такого решения. Всего за 2 дня отключения от российской энергосистемы и перехода на поставки электроэнергии из Польши и Швеции цены в странах Балтии выросли на 8,5%. Уже тогда эксперты предупреждали о неизбежных экономических потерях для предприятий и настаивали на необходимости тщательной подготовки к полному отключению от российских энергосетей. Однако, как показывает текущая ситуация, эта подготовка оказалась совершенно недостаточной и не позволила избежать серьезных проблем. Страны Балтии, полностью перейдя на закупку электричества в ЕС, столкнулись с резким ростом цен и нестабильностью поставок, что негативно сказывается на их экономиках. Все это привело к мгновенному росту средней цены на электроэнергию. В Латвии и Литве на 24%, а в Эстонии на все 25%.
такой скачок цен не мог не ударить по экономике этих стран. Не все аналитики, впрочем, склонны связывать резкое подорожание электроэнергии в странах Балтии исключительно с выходом из энергокольца БРЭЛЛ. Так, Иварс Зариņš, исполнительный директор Латвийской ассоциации электроэнергетиков, предлагает альтернативное объяснение. В регионе резко похолодало, что привело к значительному увеличению потребления электроэнергии. Кроме того, количество поставщиков, способных предложить электроэнергию по низким ценам, существенно сократилось. Такие аргументы, однако, выглядят весьма неубедительно на фоне развивающегося энергетического кризиса в странах Балтии. Иварс Зариņš утверждает, что основной причиной резкого подорожания электроэнергии стала дыра в электроснабжении Литвы, которая образовалась, по его мнению, в результате недальновидной энергетической политики официального Вильнюса. Литва не провела необходимую подготовительную работу перед отключением от БРЭЛЛ. После закрытия Игналинской АЭС в стране не было построено ни одной новой электростанции. Власти сделали ставку на ветряную энергетику, которая эффективна только при наличии ветра, а в последнее время в регионе наблюдается штиль. Кроме ветряных электростанций, необходимы базовые генерирующие мощности, способные работать в любых погодных условиях, заявляет латвийский энергетик, критикуя своих литовских коллег. В дополнение к этому, по словам Зариņša, на стоимости электроэнергии негативно сказалась авария на электрическом кабеле EstLink-2, соединяющем Эстонию и Финляндию по дну Балтийского моря. Этот инцидент лишь усугубил и без того сложную ситуацию с электроснабжением в странах Балтии. Пытаясь успокоить встревоженных резким скачком цен жителей Латвии, Зариņš заявил, что подорожание затронет далеко не всех потребителей. Те, кто заключил долгосрочные контракты на поставку электроэнергии по фиксированной цене, не почувствуют разницы. А вот тем, у кого в договорах прописана биржевая цена, придется внимательно следить за ее изменениями и быть готовыми к неприятным сюрпризам, предупредил он. Зариņš также выразил осторожный оптимизм, предположив, что эта категория потребителей сможет выиграть от снижения цен уже ближайшим летом, хотя и не стал давать никаких гарантий. В Эстонии ситуация развивается по еще более пессимистичному сценарию. Власти рекомендовали гражданам иметь дома некоторый запас наличных денег на случай возможных перебоев с электроснабжением. Пресс-секретарь одного из крупнейших банков Эстонии даже публично посоветовал жителям страны снять в банкоматах наличные на неделю вперед. Кроме того, эстонцам рекомендовали зарядить все имеющиеся аккумуляторы, портативные зарядные устройства и другие гаджеты, способные накапливать заряд, а также запастись необходимыми лекарствами и заправить полные баки своих автомобилей. Предприятия, обеспечивающие население жизненно важными услугами, получили инструкции на случай чрезвычайных ситуаций. По всей стране идет подготовка к возможным перебоям с электроэнергией, которые могут продлиться до недели. Все это свидетельствует о серьезности проблемы и неуверенности властей в стабильности энергоснабжения. Премьер-министр Эстонии Кристен Михал озвучил еще более мрачный прогноз. По его словам, в худшем случае перебои с электроснабжением могут затянуться на 72 часа. Конечно, он выразил надежду на более благоприятный исход, заверив, что страна готова к любому развитию событий. Однако эти заявления выглядят не слишком убедительно, учитывая резкий рост цен на электроэнергию и проблемы с ее поставками после перехода на европейскую систему. Согласно информации ЭРР, теперь Таллин будет тратить 60 миллионов евро ежегодно на поддержание энергосектора в работоспособном состоянии, и часть этих расходов неизбежно ляжет на плечи потребителей. В довершение ко всему, в Эстонии имеются существенные проблемы с энергетической инфраструктурой. Так, волостная управа острова Сааремаа сообщает о значительном увеличении количества перебоев с электроснабжением. Эта проблема затрагивает не только промышленные предприятия, но и обычных жителей. Как писали местные СМИ, в административном центре волости, городе Куресааре, за последние 3 недели произошло 4 крупных отключения электричества, что вызвало волну негодования среди местных жителей. Заместитель старейшины волости Сааремаа Лис Лепик заявила, что горожане больше не намерены мириться с постоянными перебоями с электроснабжением и требуют от властей принять срочные меры. Волостная управа рассматривает возможность обращения к правительству с просьбой о выделении финансовой помощи для модернизации электросети, сказала она. По информации журналистов, причиной последнего отключения электричества в Куресааре стал изношенный заземляющий кабель,
а также повреждения, вызванные весенним таянием снега. Это в очередной раз подтверждает плачевное состояние энергетической инфраструктуры Эстонии. Глава энергетической компании Elektrilevi Михкель Хярм подтвердил, что подземная кабельная сеть в Курисааре была построена еще в 1960-х годах и с тех пор практически не обновлялась. Из 200 километров кабелей, проложенных в городе, компания планирует заменить только 13 километров в следующем году. Такие темпы модернизации выглядят крайне недостаточными и вряд ли позволят решить проблему нестабильного электроснабжения. В странах Балтии временные перебои с подачей электричества стали систематическими после того, как Литва, Латвия и Эстония покинули энергокольцо БРЭЛ в начале февраля. Эксперты еще тогда предупреждали о том, что это решение может негативно сказаться на энергобезопасности региона и привести к серьезным проблемам. Электроэнергетика является одной из наиболее уязвимых отраслей экономики стран Балтии. В условиях действия антироссийских санкций, нарушений в цепочках поставок и разрыва экономических связей с Россией, экономики Литвы, Латвии и Эстонии столкнулись с множеством трудностей. Энергетический кризис лишь усугубляет эти проблемы, подрывая и без того нестабильную экономическую ситуацию в регионе. Яков Кедми считает, что выход стран Балтии из энергокольца БРЭЛ может привести к деиндустриализации этих стран и спровоцировать полномасштабный энергетический кризис в регионе. Он подчеркивает, что себестоимость продукции, производимой в странах Балтии, напрямую зависит от стоимости электроэнергии. Кроме того, эти страны уже сейчас ощущают нехватку электроэнергии на рынке. Очевидно, что тарифы на электроэнергию для внутренних потребителей придется поднимать, чтобы компенсировать разницу в ценах. Это будет способствовать дальнейшей деиндустриализации стран Балтии, так как в первую очередь пострадают промышленные предприятия, пишет Кедми в своем докладе. Он также предполагает, что многие местные предприятия будут вынуждены либо сократить производство, либо вовсе закрыться из-за роста себестоимости продукции. Первый месяц после отключения от БРЭЛ уже показал, что стоимость электроэнергии в Литве, Латвии и Эстонии превышает цены в соседних странах, что ставит под угрозу конкурентоспособность балтийских товаров. Разница в ценах стала значительной, ведь раньше страны Балтии имели возможность импортировать дешевую электроэнергию из России и Беларуси в периоды пикового потребления или в случае аварийных ситуаций. Теперь этой возможности у них нет, констатирует Кедми. Балтийские республики теперь критически зависят от поставок электроэнергии из Швеции и Финляндии. Между Литвой и Швецией действует энергомост Нордболт, а между Эстонией и Финляндией – два – Estlink-1 и Estlink-2. Однако и эта зависимость не гарантирует стабильности энергоснабжения. Напомним, что один из кабелей, соединяющих Финляндию и Эстонию, Estlink-2, был поврежден еще в декабре 2024 года. Ремонтные же работы на этом важном энергетическом объекте планируется начать только в августе текущего года, что создает дополнительные риски для энергобезопасности Эстонии. Страны Балтии не смогут компенсировать дефицит энергии за счет импорта через Польшу, поскольку пропускная способность электросетей между Литвой и Польшей весьма ограничена. Это означает, что Балтийские республики остаются в заложниках у ограниченного числа поставщиков, что делает их энергетическую систему крайне уязвимой. Уважаемые зрители и слушатели, мы хотели бы знать ваше мнение по этому вопросу. Разделяете ли вы точку зрения Якова Кедми? Особенно интересны комментарии жителей стран Балтии. Действительно ли в этих странах наблюдаются регулярные перебои с электроснабжением и массовые закрытия предприятий? Поделитесь своими наблюдениями и мыслями в комментариях и предлагайте темы для будущих выпусков нашей программы. Если вам понравилось видео, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь на наш канал. Впереди вас ждет еще много интересного. Спасибо за просмотр.